Более 150 детей из разных уголков объединил 10-й межрайонный детский фестиваль-конкурс исполнителей современной коми-песни «Василек». Мероприятие традиционно прошло на сцене Усть-Кулумского районного дома культуры. В исполнении мальчишек и девчонок прозвучали 14 конкурсных песен. Юные артисты из Усть-Кулумского, Сысельского, Ударского, Ижемского, Сыктывдинского районов и Сыктывкара в очередной раз порадовали зрителей своими талантами и ярким настроением. Самое-самое-самое важное.